Сердце прям отчаянно храброе. Я в легком платье и то почти расплавилась. Вообще, что ты решил юбку-то носить? Ну, опять же, для храбрости. В нашем обществе ходить в юбке — это реально очень храбро. Да. Хорошо, вот едешь ты, например, в метро. Ты вверху, а кто-то едет пониже. И ты тут такой во всей красе в юбке. Я думаю, девушки ездят в юбках и покороче, чем у меня. И почему-то никто им ничего не говорит. Да, но у девушек под юбками трусы, а у настоящих шотландцев... Вообще же настоящие шотландцы носят юбку без... Я тоже. Обычно это мальчики мечтают побыстрее снять с девочек трусы, а у